Перше, що хочу казати, ревета стогляд Дніпро, широкий. Ревета стогнет Дніпро, широкий. Це кіпа. Ну, в мене є ще батько Микола українець. І я українець по е, паспорту СССР. Ну, що я хочу казати? Москва. Москва, это третий Рим, сказала София. Четвертого не бывает, Софья. Но София сказала, что Киев будет четвертым Римом. И ему, греки, римские, церкви, ну, кто там, сказал Беседер, получите Томас. И сейчас получается, существует мова украинская, где в мене паспорт СССР. И, и язык русский, где у меня военный билет с инурезом. Э, паспорт СССР с фотографией э, музыки и видео. Музыки. Паспорт СССР с фотографией музыки. А, э, по, а военный билет ну за Байкальским военным округом с озером Байкал. Там бродяга... Байкалу подходит, в общем. Ну так вот, во-первых, Зеленский обещал, если его мечта стать президентом Украины, а он женат на украинке, крещеной, сбудется, то он крестится, а он не хрестился. И вот сейчас у все, все 666 планеты гробить мечту Украины про вильную незалежную жизнь. Від Росії 200 років під таватом татаро-монголами разом з Третім Римом Софією Путіним і його жінкою старшою та його жінкою молодшою. Но, Путін хрещений. Я його бачив у церквах, у церкві, у храмі Христа Спасителя в Москві у Третьому Римі. А Зеленського, як він обіцяв. что он хрестится. Таких новин не было. Так он не хрест. Не христианская душа. Хотя я тоже хрещен болью. Как я сказал в предыдущем видео. А теперь бачимо это демонстрируют наши Еще балабол. Еще балабол. Казал я, что фраер. Типа, что хреститься молиться не треба. Ну, он заикнулся. Слово не воробей, вылетит не поймаешь. За базар надо отвечать. Все, я не знаю, хохол у стройбатей. Та у зоне ТК номер 5 у СИЗО. Когда киевский режим продолжает оставаться экзистенциальной угрозой, даже в отчаянном положении грозит нам новыми терактами, методичное его уничтожение остается приоритетом. Главное, не Это третий рын обещал нам железный Феликс, сердце должно быть горячим, а голова холодной. Именно это демонстрируют наши воины, Ленинцы, и на Запад и история, история а Третьего рынка. Как расширяем зону безопасности в нашей границе. Я тоже хотел шахтером на Донбассе працевать. Я Владимир Чернышов. это «Итоги недели». Третий Россия, Рим. Мы отмечали на этой неделе, прошел непростую трансформацию. Ну, от одного из символов распада СССР в 90-е, сегодня этот день стал уже символом тысячелетней истории русской государственности, частью которой был и Советский Союз. В Третий Рим. понимаем нашу историю целостно и неразрывно. И символично, что... История Россия Третьего Рима. Хрещен Володимир. Гу... Вин Иисус Христос Авире. в, в, в развитии нашей страны. В этом в этом году в числе награжденных был и выдающийся писатель и публицист Александр Проханов, чей взгляд на развитие нашей страны я стал западных ДНР. Является Ощущение, что Киеву уже неважно воспринимать, опубликовавший на неделе очередную траурную весть о рухнувших надеждах украинского генштаба. Да, русские зашли в центральную часть Украины. Се... Римская империя, 3 ноября 2008 года, возродившаяся. А умом Россию не понять. Нехрист, нечисть, нехрист опубликованных фактов Днепропетровского прорыва... Иудеи, может, еще не обрезанный, и без кипы, и за базар не ответил.